спокойный сон, улыбка на губах, сомкнутый век и глаз ее усталых, румянец проступает на щеках, лицо в оправе локонов кудрявых, а под окном уже стоит весна, виновница девичьих грез, мечтаний. Рождению чувств способствует она и откровенных для двоих признаний. Ее приход нас радует всегда. Вода уносит дней коротких серость, а вместе с ней уходит холода. Сердца наполнит теплота и нежность. Не будет места в них осколкам льда, и это не случайность, неизбежность. Ночь унесла с собой тайну снов и по-хозяйски погасила звезды, что вдохновляет часто на любовь, а с нею на мечтания, радость, грезы, на сочинение музыки, стихов, не драматичной, а любовной прозы, герой которой розы лепестков насыпала милой под окном у морозы. Дню новому открой души окно и распахни как можно шире двери, чтоб быть с лучами солнца заодно. Пусть беды обойдут тебя, потери, судьбы не загрязнится полотно, надежды укрепится чувство веры. Душе своей не затеняй рассвет, любуется пусть восходящим солнцем, и снов, мечтаний сложится сюжет, в котором лучик заглянул в оконце, а вместе с ним надежды новый свет и юный день нарезом иноходца, который вам не сможет дать ответ. Бывает ли когда у счастья донца? Порадуйся плывущим облакам, тюльпанам алым и траве зеленой, и нежных роз, цветущих лепесткам. Нельзя счастливым быть, не быв влюбленным, не удивляться синим небесам, не будучи мечтою окрыленным.